Сергію Володимирович, вітаю. Я знаю, що футболісти Черкаського Дніпра проводять активну просвітницьку роботу у загальноосвітніх закладах нашого міста. Скажіть, будь ласка, як саме відбирають дітей майбутніх футболістів і чому присвячені ці майстер класи Ну, ви знаєте, що ми почали проводити серію майстер-класів. Як це проводиться? Приїжджають футбольної команди в школу, ми договарюємося на определенному. И проводят урок футбола во время занятий физкультуры, они проводят урок футбола. То есть собирается там практически вся школа, очень интересно это проходит, и мы это делаем системно. То есть мы не сделали это один раз и забыли, а ну, мы выстроили определенную систему, и каждую неделю это происходит, там каждую среду-четверг. Мы уже на сегодня провели 7 мастер-классов. Ну, примерно я так по нашим подсчетам где-то больше тысячи уже детей поучаствовало в этих мастер-классах, увидели. Но основная цель какая-то – привлечь детей ну, не только в футбол. Футбол – это социальное явление да, и вид спорта. Детям важно показать, что есть интересный вид спорта футбола, они могут сделать выбор, там, и, может быть, не только в футбол, какой-то другой вид спорта. Да? Но наша главная задача – это детей привести в спорт, чтобы они там не были на улице, чтобы они меньше, может быть, там где-то уделяли внимание компьютерным играм, а играли в жизни, в реальной, играли на спортивной площадке. Я так понимаю, что Кубок Черкасского Днепра – это очередной серьезный крок до популяризации футбола в нашем регионе. Скажи, пожалуйста, какая его конкретная мета? Ну, это первый турнир, и, скажем так, он пробный для нас. Да? Мы хотели Э, ну, к концу года, скажем так, сделать такой пробный э, пробный турнир, посмотреть, как он пройдет, какой интерес вызовет. И это э, играют юно, юниоры э, 10-11 лет, 12 команд. Самые лучшие команды, одни из самых лучших в Черкасах и Черкасской области. Очень интересно э, прошел этот турнир. Очень э, такая запекла боротьба была и. Мы думаем, что в следующем году мы этот турнир сделаем. То есть этот турнир будет ежегодно. Единственное, что может быть, мы поменяем формат. Есть идеи проводить этот турнир в конце года по итогам первенства школ. Разные варианты могут быть, но самая главная задача это популяризация футбола, привлечение детей опять же в футбол и дети должны видеть конечную цель, что сегодня они играют может быть школьный чемпионат, завтра они играют кубок Черкасского Днепра, послезавтра они приходят в команду мастеров, то есть они должны видеть конечную цель. Конечная цель желательно для нас это щоб ребята з Черкаси та Черкаської області, юніори, вони в ітоку попадали в команду майстерів. Помітно, що для популяризації футболу в нашій області проводиться велика робота командою Черкаського Дніпра. Та чомусь кількість вболівальників на стадіоні під час домашніх матчів не радує. Як ви гадаєте, як можливо заохочувати людей, щоб вони все ж таки ходили на футбол? Ну, ви знаєте, в один, в один день так, по щелчку. люди не будут ходить на футбол. То есть должна быть традиция, но, к сожалению, за последние годы эта традиция в Черкасах утеряна, чтобы люди шли на футбол как на праздник, и это было ну, то есть традиционное, то есть, чтобы люди знали, что вот мы Идем на футбол, то есть это как часть жизни, да, пойти на футбол. Но мы надеемся, что постепенно, там, такими шагами, которые мы делаем, там, и мастер-классы, и турниры для детей, у нас много идей разных, и акций, которые мы будем проводить. И радует то, что результаты нашей команды тоже, в принципе, должны привлечь людей на стадион. И вы знаете, у нас осталась одна домашняя игра, последняя в этом году. 21 числа мы играем с принципиальным соперником Зирка Кировоград. И мы запустили такую кампанию, потому что, ну, иногда мы сами себе задаем вопрос, да, насколько там, общество наше, насколько черкачанам нужен клуб, который может играть в Премьер-лиге. То есть мы сегодня смотрим наблюдаем, там видим и Динамо, и Днепр, и Шахтер играют на международной арене. Если мы войдем в премьер-лигу, то эти команды будут играть в Черкасах. То есть они будут приезжать, это будет праздник. Но мы все должны понимать, и наши болельщики должны понимать, и люди, которым в принципе, не безразлична судьба Черкасского Днепра да, и дальнейшее наше выступление, что без поддержки болельщиков ребятам очень сложно мотивироваться. Поэтому мы надеемся, что вот на этот матч 21 ноября, на последний домашний матч, в принципе, это будет ну, такой решающий, я думаю, за лидерство в первой лиге матч. Мы соберем полный стадион. То есть у нас такая цель и даже наш лозунг, который мы продвигаем к этому матчу, то есть, а нужен ли нам клуб премьер-лиги и приди и скажи так на стадион, мы надеемся, что это ну, как-то зацепит людей и все-таки черкащане не будут равнодушными клубу и придут нас поддержать.